Всех приветствую, обзор, анализ, прогноз криптовалют. Ну что ж, вчера я рассказывал про низкую волатильность биткоина, и вот уже через несколько часов после этого видео биткоин нарушил эту волатильность. Вот такие мощные выносы были шортовых позиций. Давайте посмотрим, когда такое было у нас на истории. Последний раз подобная свеча была в декабре 2020 года, даже не 21, а 2020 года. О чем это говорит? О том, что шортистов здесь было очень много. И даже такое небольшое движение наверх спровоцировало подобные крупные выносы. Если же смотреть на выносы лонговых позиций, то их давненько уже и не было. Как я раньше вам говорил, вполне вероятно сейчас что? То, что мы еще разок должны хотя бы протестировать и посмотреть, сколько сейчас налипнет повторно шортов. Ну, то есть мы проболтаемся здесь какое-то время, ну, либо посмотрим, в общем, какое будет движение, и будет еще один вынос наверх, и тогда уже убедимся. Если объем будет меньше, то можно будет рассмотреть вариант на вынос лонговых позиций, то есть сходить вниз. И если же объем будет только расти, то это подтвердит вероятность того, что будем лететь дальше и дальше, вынося шортовые позиции. А вообще предложение биткоина в профите увеличилось, конечно, но не намного. До вчерашнего роста предложение в профите было 52,8% от всего объема. На данный момент процент равен 57. В общем, если шортов, как мы видели по предыдущему графику, было здесь много и их вынесли, то вот лонгов здесь не так уж сильно и прибавилось. То есть при небольшом росте нет резкого увеличения предложения биткоина в профите. Также хочу порекомендовать вам отличную криптобиржу BinX. У нее сингапурская юрисдикция и нет обязательного прохождения KYC. То есть не нужно подтверждать свою личность документами, что особенно важно для трейдеров из России и Беларуси. Санкции там вас не достанут. Кроме спотовой и фьючерсной торговли криптовалютами с плечом до 125-го, на BinX можно торговать также и Форекс. Это различные валютные пары, также доступны индексы. Самые популярные из них это S&P 500, NASDAQ, Dow Jones. Также есть возможность торговли товарами, к примеру, нефтью, золотом и природным газом. Еще одной интересной особенностью биржи является копи-трейдинг. Если вы не уверены, что сможете самостоятельно торговать, то можно просто выбрать трейдера из списка на платформе, и его сделки будут автоматически копироваться у вас. Ну или если вы гуру трейдинга, то можете сами стать тем, кого будут копировать, и дополнительно зарабатывать еще и на этом. А теперь скажу пару слов о бонусах для тех, кто зарегистрируется по ссылке. В описании будет уникальный кэшбэк в 25% на торговую комиссию на целых 90 дней. Регистрируйтесь по ссылке в описании и торгуйте на бирже BinX. Ну а если посмотреть, какие были закрытия на этом движении, то пока вот эта метрика, которая как раз таки отображает закрытие в плюс и в минус, не показывает каких-то больших изменений. То есть и в минус никто не хочет закрываться на этом росте, минимизируя свой минус, и забирать профит также не торопится. Может и некому уже забирать из тех, у кого слабые руки, а может быть ждут уровни повыше. Все это происходит, конечно же, по-прежнему на уровне страха, но уже не экстремальный страх, как это было последний месяц, а просто страх. Индекс страха и жадности сегодня показывает цифру 33. Если же смотреть объем торгов за последние 24 часа, то кроме битка, эфириума и стейблкоинов, и кроме Ripple, который висит уже в топе давно, больше миллиарда объем за сутки показывает Solana, Cardano, BNB и Uniswap. Наибольший рост у монеты Hex, у монеты Toncoin, которую, кстати, залистили на KuCoin, а падение не особо много у кого. Aptos минус 3,5%, а так, в принципе, падающих монет из топ-100 практически нет. Давайте посмотрим новости, которые заставили обратить на себя внимание. И начнем вот с такой. В приложении Cash App добавили поддержку биткоин-платежей через Lightning Network. Это приложение от компании Block, и оно получило возможность отправлять и получать биткоин через сеть микроплатежей Lightning Network. Чтобы произвести такой платеж, пользователю необходимо зайти в приложение, открыть вкладку «Деньги» и выбрать биткоин. Сгенерированный QR-код или ссылка позволяют совершить транзакцию с любым кошельком, поддерживающим Lightning Network. Стоит сказать, что Cash App достаточно распространенное приложение для платежей в Соединенных Штатах Америки. А это достаточно большое количество людей, которое увидит новую функцию и как минимум попробует данный вид платежа. Популяризация крипты, так сказать, пойдет вперед.
Еще одна новость. Илон Маск закроет сделку по покупке Twitter уже в эту пятницу, 28 октября. Маск сам в ходе видеоконференции с представителями банков, выступающих соинвесторами сделки по поглощению Twitter, пообещал завершить покупку к этой пятнице. Банкиры выделят Маску кредит, и это будет последним шагом, чтобы Маск получил все-таки эти денежки и передал их для покупки Твиттера. Еще одна новость, связанная с опросами, и данный опрос показал интерес миллениалов к пенсионным накоплениям в криптовалютах. За включение криптовалют в их пенсионные планы высказались 46% представителей поколения зумеров и 45% миллениалов, согласно опросу брокерской компании. Да, даже 50% нет в одной из этих категорий, но процент достаточно высок. Тех же людей спросили, владели ли они криптовалютами, и владельцами крипты являются 43 и 47% опрошенных соответственно. То есть зумеры и миллениалы. Что это говорит? Что практически такой же процент людей, которые владеют криптой, в принципе, они разобрались и согласны на то, чтобы получать пенсию в крипте. Тот, кто пока не влез в эту тему, пока скептически относится и к пенсионной крипте, что в принципе звучит логично, они просто не в курсе данного вида инвестирования. Еще одна новость про Катю, Катя Вуд, или как ее называют, Кэти Вуд, впервые с июня купила акции Coinbase. Фонд ARK Invest приобрел 10 880 акций Coinbase, одной из крупнейших криптовалютных бирж, и довели свою общую позицию до 60,5 миллионов долларов. Кто-то, конечно, говорит, что Кэти Вуд занимается полной ерундой, инвестируя в криптовалюты и компании, связанные с криптой. Но только время рассудит, правильно ли она поступает, либо останется ни с чем. Пока же она остается верна своей идее и продолжает вваливать бабло в криптоиндустрию. К тому же вот и, например, компания Western Union. Думаю, вы знаете эту компанию. Так вот, она подала заявку на регистрацию торговых марок для целого спектра криптопродуктов. Вроде бы рынок падает, криптовалюты показывают снижение, не говоря о вчерашнем дне, конечно же, а в целом. Но крупные компании продолжают смотреть в будущее, и вот, например, и Western Union готовится значительно расширить количество криптовалютных продуктов. Предполагается возможность создания кошельков для цифровых активов, системы обмена цифровыми токенами и деривативами, выпуск токенов, а также предоставление брокерских и страховых услуг в сфере цифровых активов. Давайте посмотрим на графики теперь. Посмотрим биткоин, эфириум и еще пару монет. Биток у нас по плану. Волна 1, волна 2. Вполне возможно, что двойка у нас завершилась, либо она усложнится. Но пока растем, что подтверждает мое предположение на то, что пик в 25 тысяч все-таки будет в скором времени пробит, и мы стартанули по этому сценарию. Первая цель по-прежнему без изменений, это 25 тысяч, предыдущие пики. И давайте попробуем теперь предположить, если мы ниже уже не пойдем, куда может дойти у нас третья волна. И вот расчетная зона у нас совпадает с уровнем в диапазоне 28-30 тысяч. Также это совпадает вот с этой проторговкой. Именно здесь находится расчетная зона для третьей волны. Сюда мы будем и стремиться. В общем, по битку пока все по плану. Если посмотреть эфириум, что у нас здесь происходит, здесь все пошло наверх, как мы и планировали. Давайте тоже расчетную зону кину. Вот здесь она у нас находится. Нижняя зона, нижняя грань зоны 2700, верхняя 3000. Вот сюда у нас будет стремиться тройка. Также это совпадает вот с этой проторговкой, которая была завершена в мае 2022 года. Ну а первая зона, первая цель, это 2000 за эфириум. Здесь пока также все по плану. Также стоит отметить, что произошло у нас это хорошее такое движение на криптовалютах благодаря снижению индекса доллара, который направился вниз и в очередной раз у нас пытается пробить и закрепиться ниже вот этой скользяшки 50-ки. Давно уже здесь у нас индикатор сильно не растет, напрашивается коррекция хотя бы, если не долгосрочное снижение, но пока что достаточно продолжительное время вот эта скользящая 50-ка удерживала индекс доллара от падения. Сегодня тестируем вновь, посмотрим, как закроется свеча, и последующие дни, вот, например, у нас в августе также была попытка, вроде закрылись, все хорошо, но через пару дней произошел откуп и полетели на новые вершины. Важно здесь в несколько свечей закрепиться ниже этой скользяшки для последующего снижения. Ну давайте еще посмотрим пару монет. В комментариях меня заинтересовал вот такой коммент. Спрашивали, что делать с Чилизом в преддверии чемпионата мира по футболу.
А ведь он реально скоро, хоть я и особо за ним почему-то не следил. Упустил как-то из вида этот чемпионат мира, но Чилис — это такой проект футбольный. Фан-токены на нем всякие делаются. И вот, кстати, что-то я болтаю, а при этом перетаскиваю разволновку. Вот так выглядела разволновка, когда последний раз мы смотрели. То есть находились мы в рамках 4-й волны еще с марта 2021 года. Было похоже, что коррекция может завершиться уже в июне, но так как крипторынок полетел вниз, данная коррекция также продлилась, но волна 4 никуда не делась. Пока что мы в ее рамках и находимся, поэтому у нас цель по-прежнему та же, это предыдущие пики в районе 0.9 за 1 Чилис. И вполне возможно, глядя на вот эти объемы, глядя на поведение биткоина, да и на вообще поведение графика данной криптовалюты, можно предположить, что разворот в 5-ю волну вполне произошел. Да, всякое может быть, но пока выглядит неплохо. Вот на такое все это дело похоже. Волна 3 на объемах. Идем в 4 коррекции, тестируя EMA200 на дневке. Очень хорошо, что мы не пробили ее и оттолкнулись. И вполне вероятно в ближайшем будущем вот сюда можем сходить на предыдущие пики. Это в район 0.27. Сюда у нас ближайшая цель. Можно на откате вот этого роста попробовать взять эту монету и со стопом за основание импульса. Дальше уже какой у нас здесь процент получится? Ну, если прямо от текущих, то около 35%. А если откат дождаться, если он будет, то в районе 47-50%. Тоже неплохо. И просили еще монету H2O, но здесь это полная ерунда. Монета появилась в марте 2022 года, ликвидности никакой, объемы просто упали в ноль, болтает как хочет. Как бы не в ноль, если приблизить последнее. Объемы есть, но относительно того, что было в начале, объемов даже не видно. В общем, если вы не в этой монете, то лучше сюда и не залазить. А если в этой монете и не ставили стопы, то очень грустно, пока здесь ничего не просматривается. Все попытки роста сразу же сливаются, прибивая курс вниз. Да, может быть здесь еще произойдет отскок, но на данный момент здесь ничего интересного. На этом все. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на Telegram, регистрируйтесь по ссылке в описании на бирже BinX. Всем удачной торговли, счастливо!